Всем большой привет, дорогие друзья! Добро пожаловать на мой сладкий канал Лидия Суитс. Хочу с вами сегодня поделиться рецептом очень вкусного профитрольного торта «Дамские пальчики». Готовится очень легко и просто, но на вид он просто великолепный. Обязательно сохраняйте рецепт и давайте начнем нашу работу. В глубокий сотейник наливаем воды комнатной температуры, размягченное сливочное масло и отправляем на плиту. Также захватываем с собой пшеничную муку. Обязательно полную я оставлю под видео в описании. Доводим немного массу до кипения, добавляем щепотку соли по вкусу и вводим пшеничную муку. Завариваем тесто, все хорошо перемешиваем. Тесто у нас должно собраться в один комочек и на дне сотейника должна образоваться тонкая пленка, значит тесто готово. Вкладываем в глубокую миску, немного разминаем тесто, дадим полностью остыть. Тем временем разбиваем яйца. На все у меня ушло 7 яиц, у вас может уйти больше, либо меньше, в зависимости от размера яйца. Добавляем по одному яйцу, каждый раз все хорошо перемешиваем. Тесто будет делиться на комочки, но после должна получиться однородная гладкая текстура. Когда вы берете тесто лопаточкой, тесто должно свисать вот так и образовывается вот такой язычок. Значит, тесто правильно приготовлено. Выкладываем тесто в корнетик. Я выбрала насадку «Закрытая звезда». И начинаем отсаживать эклеры на расстоянии друг от друга на не выстеленной пергаментной бумагой, не силиконизированные. И отправляем выпекаться в заранее разогретую духовку при 200 градусах 10-15 минут. Ни в коем случае духовку открывать нельзя, иначе эклеры опадут. И внутри они останутся сырые и не пропеченные. Отправляем выпекаться. Спустя время уже эклеры готовы. Они получаются очень легкие, невесомые, прекрасно пропеклись, сверху с хрустящей корочкой и очень мягкие или полые внутри. Посмотрите. Пока дадим им немного остыть, тем временем приготовим крем. В глубокую миску отправляем сметану у меня 30 жирности сахарную пудру все хорошо взбиваем миксером и смешиваем до однородности затем добавляем сливочный любой сыр это может быть либо филадельфия или маскарпоне также все взбиваем до однородности и крем у нас уже готов начинаем сборку торта у нас уже эклеры прекрасно остыли также я подготовила форму у меня разъемная форма 22 сантиметра диаметром ничем смазывать ее не нужно обмакиваем каждый эклер в сметанном креме вот таким вот образом и выкладываем разъемную форму собираем у меня всего получается три таких вот эклерных слоя. Между слоями я выкладываю свежие ягоды малины. Получается очень вкусно. Можете выложить любые другие ягоды, либо фрукты, какие вам больше нравятся. Либо вовсе не выкладывать, тоже будет очень вкусно. Но малинка придает свою пикантную кислинку. Так собираем поэтапно слой за слоем. И в конце уже последним слоем полностью перекрываем торт эклерами обвалена в сметанном креме. Также оставшийся крем выкладываем поверх торта, полностью перекрываем пустоты и отправляем в холодильник для стабилизации на всю ночь. Тем временем приготовим шоколадную глазу. Для нее понадобится 50 граммов шоколадных дропсов либо чипсов и 30 граммов сливочного масла. Все смешиваем до однородности. Когда уже тортик у нас хорошо стабилизировался, Вынимаем из формы, немного смазываем бока, если есть какие-либо неровности, и украшаем по желанию. Можете сверху выложить шоколадную глазой в виде сетки и также украсить ягодками малины. Получается очень вкусный, невероятно нежный и очень красивый в разрезе торт. Всем вам настоятельно рекомендую его приготовить. Уверена, что он вам очень понравится. Подписывайтесь, друзья, на канал. Здесь вас ждут все самые вкусные, проверенные и интересные рецепты. Обязательно его приготовьте и попробуйте. Готовится он очень легко и просто, но посмотрите, какой он красивый. Я с вами не прощаюсь и до скорой встречи на моем канале Лидия Sweets. Пока-пока, друзья!